Представьте себе, что вы потерялись в дикой природе, окруженные лишь завораживающей тишиной леса и воем волков. Это история Ксении, молодой девушки, которая осталась одна после трагической аварии, без надежды на спасение. Но вместо того, чтобы стать жертвой, произошло нечто чудесное. Она была принята в дикую стаю волков. В течение 2 лет никто не знал, выжила ли она, пока не было обнаружено нечто невообразимое. То, что они нашли, вернувшись в лес, оставит вас без слов. Оставайтесь с нами, пока мы раскрываем невероятное и эмоциональное путешествие выживания, мужества и дикой связи между девушкой и ее волками. История начинается, когда ветер яростно дует в старую машину, которая извивается и поворачивает по крутой горной дороге. Отец Ксении крепко держался за рулевое колесо. Его костяшки белели от напряжения, пока ливень не обрушивался на мир снаружи. Стеклоочистители не справлялись, размазывая воду так быстро, как могли очищать ее. 7-летняя Ксения сидела на заднем сиденье, ее маленькие руки крепко сжимали свою любимую игрушку – волка, которого она назвала Луной. Она всегда любила волков. В их дикой свободе, в том, как они жили стаями и бесстрашно бродили по лесам, заключалось что-то особенное. Ее родители часто дразнили ее за это, говоря, что, должно быть, она была волком в другой жизни. Но сегодня, во время шторма и из-за страха, охватившего машину, все стало другим. Внезапно машина занесло. Ксения почувствовала, как ее сердце подскочило в горле, когда ее отец потерял контроль над автомобилем. Шины скрипели, скользя по скользкой дороге. В одно мгновение машина сорвалась с края, врезавшись в ограждение. Все двигалось в замедленном действии. Мир наклонился и закрутился, когда машина перевернулась вниз по склону холма. Крик Ксении был заглушен рычанием ветра и треском металла. Затем все потемнело. Когда Ксения очнулась, мир вокруг был тихим. У нее сильно болела голова и все тело ломило. Она лежала в густом запутанном кустарнике, ветви которого обвили ее маленькое тело, как защитные руки. В прострации она попыталась сесть, пытаясь вспомнить, что произошло. Постепенно это вернулось к ней. Шторм. Удар. Темнота. «Мама? Папа?» Она слабо позвала, но в ответ не раздалось ничего. Она заставила себя встать, ее ноги дрожали и были нестабильны под ней. Руки дрожали, когда она пробиралась через кусты, ища машину, своих родителей, что-то знакомое. После того, что показалось часами, она наткнулась на обломки. Машина была смятой кучей металла у основания большого дерева, наполовину утопая в грязной земле. «Мама! Папа!» Ксения снова закричала, ее голос полон отчаяния, но все равно ответа не последовало. Слезы катились по ее лицу, когда она ползла к машине, ее сердце колотилось в груди. Она добралась до окна и заглянула внутрь. Родители были там, но не двигались. Кровь стекала по их лицам, глаза были закрыты. Рыдания Ксении становились все громче, голос ломался, когда она стучала по боковой стороне машины. «Пожалуйста, проснитесь!» Она вскрикнула, но глубоко в душе знала. Они ушли. На протяжении долгого времени она сидела рядом с обломками, ее маленькое тело трепетало от ужаса и горя. Дождь прекратился, и ночь становилась все темнее. Холод начал пронизывать ее кости, но она не могла двигаться. Ей не знать, что делать, куда идти. Она была просто маленькой девочкой, потерянной и одинокой в дикой природе. Ночной небосклон стал темнее, и когда первые звезды появились в небе, вдалеке донесся новый звук, далекий вой волков. Сердце Ксении замерло. Родители всегда предупреждали ее о волках. Хотя она их любила, они говорили ей держаться подальше от диких животных, особенно от волков. «Они опасны», — говорили они. «Они охотятся стаями, и как только учуют слабость, нападут». Вой приближался. Паника охватила ее, когда она бросилась на ноги, оценивая возможность найти укрытие. Лес был густым, деревья поднимались высоко над головой, отбрасывая длинные тени при свете луны. Она почувствовала присутствие волков еще до того, как увидела их. Казалось, воздух изменился, стал тяжелым, наполненным чем-то древним, чем-то хищным. И вот они появились, 2 сверкающих глаза, смотрящих на нее из теней. Появилось еще больше глаз, один за другим, пока вокруг нее не встала стая волков. Их глаза блестели в темноте.
Они были красивы и ужасны, их серебристые шерсти мерцали в тусклом свете. Спереди стаи был самый большой волк, которого она когда-либо видела, его массивная фигура возвышалась над остальными. Шрам проходил вдоль его боков, зазубренный, что только придавало ему устрашающий вид. Альфа. Ноги Ксении дрожали, когда волки приближались, их глаза не отрывались от ее. Она медленно отступала, но не было места для бегства, ее спина уперлась в обломки машины, зажимая ее между волками и остатками ее прежней жизни. «Вот и все», – подумала она. «Они нападут». Но они не напали. Альфа-волк шагнул вперед, чуть опустив голову, обнюхивая воздух. Ксения зажмурилась, ожидая острых зубов, вонзающихся в ее кожу. Но вместо этого она почувствовала тепло дыхания волка на своем лице. Медленно она открыла глаза. Альфа был в дюйме от нее, его массивная голова на одном уровне с ее. Его золотые глаза были устремлены на нее, изучая, оценивая. На мгновение они оставались так, девушка и волк, лицом к лицу, замершими во времени. Затем Альфа повернул и ушел, его стая последовала за ним. Они исчезли в лесу так же быстро, как и появились, оставив Ксению снова одну. Но она уже не была прежней. Что-то изменилось. Волки пощадили ее. Она не знала почему, но чувствовала это в своей душе. Они увидели в ней что-то, что стоит спасти. В следующие дни были смутными, полными голода, страха и истощения. Ксения бродила по лесу, ища еду, воду, что угодно, чтобы остаться в живых. Она не знала, где находится и как далеко ушла от места аварии. Она знала только, что должна продолжать двигаться. Сначала она пыталась полагаться на те немногочисленные навыки выживания, которые ей показали родители. Они много раз брали ее в походы, учили, как разжигать огонь и определять съедобное растение. Но дикая природа была гораздо более свирепой, чем она могла себе представить. Ягоды, которые она находила, были кислыми и вызывали боль в животе. Холодные ночи пронизывали ее до мозга костей, а тонкая одежда обеспечивала ей ничтожную защиту. Но всякий раз, когда ей казалось, что она не может продолжать, волки появлялись. Они всегда были рядом, чуть вне досягаемости, наблюдая за ней. Она мельком замечала их между деревьями. Их глаза отражали лунный свет, их формы сливались с тенями. Они никогда не подходили к ней, но и не уходили. На третью ночь Ксения упала рядом с ручьем. Ее тело было слишком слабым, чтобы продолжать. Она лежала там, дрожа от холода, глядя на звезды. Ее зрение расплывалось от слез, и она думала, что умрет здесь, как и ее родители. Никто не пришел бы за ней. Но затем она услышала знакомый звук, мягкие лапы, шуршащие в лесу. Волки. На этот раз они подошли ближе, их глаза светились в тьме. Альфа-волк снова подошел к ней, его массивная фигура возвышалась над ее маленьким телом. Она открыла глаза и увидела, как Альфа лег рядом с ней, его тело обвивалось вокруг ее, защищая от холода. Один за другим, другие волки последовали его примеру, образуя вокруг нее защитный круг. Их тела излучали тепло, и впервые за несколько дней Ксения почувствовала себя в безопасности. Темной ночью она спала. В течение следующих нескольких месяцев выживание Ксении стало связано с волками. Они больше не были для нее далекими тенями в лесу. Они стали ее семьей, ее стаей. Она научилась следовать за ними, наблюдая, как они двигаются сквозь дикую природу с грацией и точностью. Она подражала их поведению, наблюдая, как они охотятся, как общаются друг с другом через тонкие жесты и звуки. Альфа-волк, которого Ксения начала называть рубежом из-за шрама на его боку, проявлял особое внимание к ней. Он всегда был рядом, присматривая за ней, направляя ее, когда она слишком далеко уходила. Казалось, он выбрал ее, принял в свою стаю. Ксения научилась охотиться вместе с ними, используя свой маленький размер и ловкость как преимущество. Она помогала выгонять добычу, гонясь за кроликами или белками к волкам, которые завершали охоту. Это было нелегко, но необходимо. Чем больше времени она проводила с их стаей, тем больше чувствовала себя одной из них. Человеческие инстинкты потускнели, уступив место острому осознанию дикой природы. Она больше не боялась леса. Она стала его частью. Ее чувства обострились. Она могла слышать шорох листьев задолго до того,
как увидела источник, чувствовать запах дождя, прежде чем он упадет, и ощущать присутствие хищников задолго до того, как они нападут. Тем не менее, с течением дней воспоминания о ее старой жизни начали исчезать. Лица родителей становились далекими, как сон, который она не могла вспомнить. Мир людей теперь казался ей чуждым. Тем, что она когда-то знала, но уже не принадлежала. Вернувшись в мир людей, исчезновение Ксении попало в заголовки газет. На протяжении нескольких недель после аварии поисковые группы обыскивали леса, ища любые следы ее. Но с течением дней в месяцы надежда начала угасать. Ее родители были найдены мертвыми в обломках, и большинство предполагало, что Ксения встретила ту же судьбу. Но один человек не хотел сдаваться – ее дядя, Степан. Степан всегда был близок к Ксении. Он много раз водил ее в походы и на кемпинге, обучая ее дикой природе, выживанию. Он знал, что она сильная, находчивая, и что если кто-то сможет выжить там, это она. Он не мог поверить, что она пропала бесследно. Прошло 2 года, но Степан не перестал искать. Он организовывал экспедиции в дикую природу, исследуя глубже леса, чем кто-либо другой. Он следовал за каждой зацепкой, каждым слухом о ребенке, замеченном в лесу, но они всегда оканчивались безрезультатно. Тем не менее, что-то в его сердце подсказывало ему, что она жива. И поэтому в один хмурый осенний день Степан отправился на последний поиск. Он углубился в дикую природу дальше, чем когда-либо, движимый чувством, которое не мог объяснить. Деревья поднимались выше него, их листья были усыпаны красными и золотыми оттенками, отбрасывая длинные тени на лесную подстилку. Вдруг стало слишком тихо, и он подумал, что может быть неправ. Но затем он услышал его далекий вой волков. Степан остановился, его сердце бешено колотилось. Ему не раз говорили о волках, предостерегали держаться от них подальше. Но что-то в этом воевало. Это был зов, призыв. Следуя за этим далеким воем, он направился к нему. И вот он увидел ее на поляне впереди. Ксения стояла на краю поляны, ее фигура была окутана мягким светом заходящего солнца. Она стала старше, ее волосы были в беспорядке, а одежда рваная. Но больше всего его поразили ее глаза. Они были острыми, свирепыми, полными чего-то первобытного, диких инстинктов. Она не была одна. Волки были с ней, их серебристые шкуры сверкали в бледном свете. Они окружают ее, их тела напряжены, они смотрят на Степана с настороженными выражениями. Спереди стаи был рубеж, его золотые глаза остановились на глазах Степана, его поза излучала напряжение. Степан замер, его сердце колотилось в груди. «Ксения!» – вслух позвал он. На мгновение она не ответила. Она просто смотрела на него, будто не узнавала. Но затем что-то вспыхнуло в ее глазах, намек на признание. Медленно она сделала шаг вперед, но затем остановилась. Она взглянула на волков. На рубежа ее лицо было полно эмоций. Она жила с ними так долго, стала одной из них. Они были ее семьей, ее стайкой. Могла ли она оставить их? Волки, казалось, чувствовали ее колебания. Рубеж шагнул ближе, его массивная форма прижалась к ее боку. Их глаза встретились, и на мгновение казалось, что они общались без слов. «Иди!» Ксения глубоко вздохнула, ее сердце жалось, когда она снова обернулась к дяде. Постепенно она направилась к нему, ее шаги были неуверенными, но решительными. Когда она подошла к нему, Степан обнял ее, прижимая к себе, когда слезы облегчения так и катились по его лицу. Но пока он держал ее, взгляд Ксении оставался прикованным к волкам, к семье, которую она оставляет позади. Возвращение в мир людей оказалось сложнее, чем Ксения представляла. Новость о ее выживании быстро распространилась, и вскоре она оказалась в центре внимания средств массовой информации. Журналисты толпились вокруг нее, называя ее девушкой, воспитанной волками. Люди хотели услышать ее историю, узнать, как она выжила, что она пережила. Но Ксении оказалось трудно объяснить. Как могла она в словах передать связь с волками, жизнь, которую прожила в дикой природе? Дядя пытался помочь ей адаптироваться, но мир сейчас казался ей чуждым. Шум, огни, постоянное присутствие людей. Это было подавляющим. Она скучала по тишине леса, свободе дикой природы. Она скучала по волкам. По ночам она лежала без сна, прислушиваясь к звуку их вой.
Порой ей казалось, что она может их услышать, еле слышно и вдалеке, зовущими ее из дикой природы. Годы проходили, но зов дикой природы никогда не отпускал Ксению. Она пыталась вести нормальную жизнь, ходила в школу, заводила друзей, но всегда чувствовала себя чужой. Дикая природа изменила ее, сделала ее чем-то другим, чем-то не совсем человеческим. Когда она стала гораздо старше, Ксения вернулась в горы, где все началось. Она стояла на краю леса, глядя в темные глубины деревьев. Мир людей никогда не казался ей домом. Она всегда чувствовала себя более живой, более собой в дикой природе. И поэтому, не раздумывая, она шагнула в лес. Волки ждали. Годы спустя люди все еще будут рассказывать историю о девочке, воспитанной волками. Некоторые скажут, что она вернулась в дикую природу, выбрав жизнь дикой природы, а не мир людей. Другие утверждали, что ее видели, гуляя бок о бок с массивным волком со шрамом на боку, перемещаясь по лесу так, будто всегда принадлежала ему. Но никто не знал точно. Все, что они знали, это то, что однажды девочка потерялась в дикой природе, и когда ее нашли, она навсегда изменилась. И вдали, в тихие ночи, все еще слышен вой волков, как будто они звали ее домой, словно отдавая ей ее прежнюю жизнь. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.